Здравствуйте, друзья! Снова я у Дмитрия Корзинкова в магазине, и здесь Игорёша. Мы с Игорем ловили форель на михайлыне. В общем, как-то так получилось, что мы все вместе здесь сгруппировались, и э, я приобретаю зимнюю снарягу: термобелье, флис. Сейчас все покажу. Понимаешь, Игорёша, Диме реально можно доверять, потому что он пол жизни провел на рыбалке и с этими всякими вещами он давным-давно знаком. Слово предоставляется Диме, как эксперту по термобелью. Давай. Оно называется Nord Air. Это последняя разработка фирмы Norfin. Белье обладает улучшенными дышащими свойствами. Очень теплое. То есть оно состоит раздельное, состоит отдельно из кофты и брюк. Оно сделано как сеточкой какой-то, да? Вот видишь, тут структура, смотри, почему оно мне понравилось. Здесь вот как бы это, ну, типа как флис, как утеплитель. А если на... Вот растяни, Гореша, покажем на свет. Видишь, оно как бы здесь, ну, квадратиками такими. То есть Сотами. влагу оно выводит. Понял, оно дышит отлично <кх> и в то же время теплое. С этим термобельем, в таком костюме, как у меня, спокойно можно выходить на мороз до минус 10 градусов. Если погода более холодная, то сверху еще желательно одевать флисовую кофту. Сейчас мы о ней расскажем. Я ее тоже возьму обязательно, чтобы был полный боекомплект. Эта кофта, значит, она называется из класса Windstop, винд, то есть даже называется Windstopper'ом. Что это значит? Это значит, что она в первую очередь защищает от ветра, то есть она непродуваемая. Ну, я слышал, Дима, что они отзывались, что она даже дождь как-то держит. Вот это я хочу испытать, мне интересно. Внутри ткани тут мембрана, материал дышащий. Внешний слой может пропускать влагу, но внутри она задерживается. И помимо того, что <сас> ее одевать зимой в морозы, под костюм. Ее еще можно отдельно носить там весной, осенью. Так ее и так можно даже не на рыбалку. Конечно. Ходить, типа учить. в театр. Такая, желтока, да. такая. Что, под джинсики смотрите, что надо. Да? Сейчас, вот. сейчас я, сейчас ее замеряю. Тут вот еще видишь, ну я так понял, это в первую очередь не для того, чтобы руки греть, а чтобы одевать ее там, ну под какую-то там ну, кофтенку или там куртку, чтобы она не закатывалась. Да, да, да. Это... Ну, это... Ну, это... Ну, это перчатки ты одел сверху, вот и тоже. Ну, ну это вверху. как бы в принципе назначение, наверное, не для того, чтобы руки греть. Это для того, чтобы да. ну одевать, чтобы руки не, ну, чтобы рукава не закатывались. Ну а так вообще вот смотри, горюша ну реально нарядная да. штука. не а, одел, да? Да, никто не скажет, что это термобелье, это такая, ну, модный аксессуар, ну, скажем, ну, свободно можно взять и пойти, например. Брюки я мерять не буду, потому что моя совершенная фигура может, как бы, <зас> засмущать. Ну, брюки вот такие, видишь, как бы на резинке. Самое главное карманы кармашек есть. Нету кармашки. Видишь, тут паховая область, как бы анатомического кроя. Ну, mm -hmm. как это сейчас модно mm -hmm. говорить. Вот, ну, а ну-ка фрисовая. Mm -hmm. Слышь, она теплая. Да, да смотри, и твой она размерчик. Она реально теплая. На дубленку похоже. Да, как дубленка, да? Я тоже смотрю, она как дубленка. Далека, ты близко, ты. Здесь видишь, сейчас. Здесь видишь планочка такая специально от ветра. А ну, ты красавчик. красавчик. А? Вот норковую а шапку. А вот видишь, смотри, только что одевал и термобелье, ну, Кармашек. хватает. Два. Вот мне интересно, как она действительно дождь будет лежать или нет. Я так понимаю, что вот это вот сочетание термобелье, вот этот флис и мой костюм – это реально на серьезные морозы. Да, да, это на любой мороз я бы даже да, так сказал. Да. Да. Ну вот мы завтра поедем и я. Ну по поводу рисую. дождя, то есть под сильный дождь я бы как бы не рискнул в ней так выходить. Но. Я, я просто ради интереса, я это все проверю и попробую. Но когда какой-то туман или влага в воздухе, естественно, оно насквозь не промокнет. Теперь, Гореша, немного науки. Термобелье выводит ну, под влагу, там, понял, сюда флис выводит ее дальше, и у меня вот мембранный костюм, он как бы его уже там, ну, в атмосферу тепло то встаёт. Но тепло остается, да. Вот если я хочу испытать, понимаешь, если, допустим, одеть термобелье а сверху свитер, насколько я понимаю, цепь нарушается и уже как бы ну ну вот это влага, вообще свойства теряются. Термуха, флис и мембрана в куртке, все это как бы ну работает в комплексе. Да, да, все правильно. Ну в нагрузку взял себе вот такую вот шапку, взял тоже ну не шерстяную, без вот этого вот, ну, закатывающего ворота чтобы камеру можно было ну, удобно надевать. Mm. А, уже гулять так гулять. <laughs> Сапоги. Сапоги, как oh. они... А, о них я расскажу позже. Они реально достойны внимания, но пока не испытаю, ничего говорить не буду. Все это я приобрел по совету Человека, который реально в этом понимает, я Диме полностью доверяю. И если бы не скидка, которую мне организовала это заведение, мне было бы сложно приобрести это все. Но Дима чисто как чемпион-чемпиону сделал скидку. И, дружище, спасибо тебе огромное. Ну и после всего этого я не могу не сделать рекламу магазину. Какой адрес? Город Киев, улица Еленовская, 16, станция метро Тараса Шевченко. Всем, кто сюда придет с паролем Богомаз 05, обеспечена скидка и грамотная консультация. Лично я при выборе снастей или какого-то снаряжения доверяю людям, которые на себе это все испытывали и знают в этом ток. Поэтому, как говорит Денис Доропей, приобретайте хорошее снаряжение. Всего хорошего, до свидания. До свидания.